Частой причиной обращения пациентов является возникновение свиста в слуховом аппарате. Иногда его путают с поломкой слухового аппарата. Давайте с вами разберемся, в чем могут проявляться причины возникновения свиста и как его избежать. В первую очередь хочется сказать о том, что свист в слуховом аппарате является признаком его работы и не является какой-либо поломкой. Данный свист является акустической обратной связью. Наверняка многие из нас попадали в ситуации на каких-нибудь мероприятиях, когда микрофон подносился близко к колонке и возникал нарастающий неприятный свист. То же самое происходит и в слуховых аппаратах. Давайте с вами посмотрим, как именно это происходит в случае со слуховым аппаратом. Данная модель является заушной, при этом динамик находится в слуховом проходе, микрофоны располагаются в заушной части аппарата, и мы можем с вами здесь увидеть отверстие. Чтобы услышать тот самый писк, ту самую обратную связь, нам с вами будет достаточно зажать слуховой аппарат в ладошке, и мы услышим с вами высокочастотный звук, который как раз-таки будет свидетельствовать о том, что аппарат работает, и тот звук, который был усилен динамиком, попал в микрофон, снова слуховым аппаратом этот звук был обработан и выдан динамиком. Таким образом, звук зацикливается и возникает характерный высокочастотный свист. Если мы с вами говорим про другие типы аппаратов, они точно так же не лишены возникновения обратной акустической связи. В большей степени риск возникновения свиста присутствует во внутриушных слуховых аппаратах, поскольку динамик и микрофоны располагаются наиболее близко друг к другу. И при неплотном прилегании корпуса к наружному слуховому проходу может возникать обратная связь. Конечно, свист слухового аппарата будет нормальным только до тех пор, пока мы не надели слуховой аппарат на ухо. Что же может являться причинами возникновения свиста, когда аппарат уже надет? В первую очередь, если вы новичок, и ваш слуховой аппарат появился у вас совсем недавно, обратите внимание на то, как именно вы надели ушной вкладыш. При неплотном прилегании вкладыша к слуховому проходу образуется определенное отверстие, откуда выходит звук и, как мы с вами говорили раньше, попадает в микрофоны. Аппарат начинает пищать. Если же свист у нас с вами убирается за счет поправления вкладыша, установления его в ухо более плотно, более глубоко, то однозначно нужно обратить внимание на то, как вы надеваете слуховой аппарат. И в большинстве случаев возникновение свиста у новых пользователей связан именно с этим. Также причиной возникновения свиста может являться обильное образование серы в слуховом проходе. Когда мы с вами устанавливаем вкладыш или корпус слухового аппарата, сера может препятствовать правильному нахождению корпуса или вкладыша в слуховом проходе, что ровно таким же образом будет приводить к свисту, поскольку аппарат не будет полностью обтурировать слуховой проход. Также свист может возникнуть у пациентов, которые, напротив, долгое время используют слуховой аппарат и не заменяли вкладыш в нужное время. Поскольку слуховой проход имеет свойство изменять свою геометрию, и вкладыш через определенное время, этот процесс достаточно индивидуальный, он зависит и от возраста, и от особенностей строения слухового прохода, может изменять свою форму, и в такой ситуации необходимо вовремя поменять вкладыш. Пациент может это замечать таким образом, что вкладыш сидит в ухе слишком свободно. В некоторых случаях он, наоборот, может более плотно входить в слуховой проход. Все это является поводами для обращения к специалисту с целью замены слухового вкладыша.
Помимо причин, приведенных ранее, возникновение свиста может возникнуть из-за механического повреждения слухового аппарата, причем практически в любой его части. Давайте с вами разберем вариант с заушным классическим слуховым аппаратом, когда вся техническая часть находится за ухом, и от динамика звук по рожку и по трубочке идет в наружный слуховой проход. Здесь стоит в первую очередь обратить внимание на проводящую систему, по которой идет звук, поскольку со временем она может повреждаться. В первую очередь это, конечно, трубочка. Трубочка становится со временем твердая, более хрупкая, и мы можем с вами заметить на ней трещины. Иногда это может приводить к тому, что от трубочки буквально отрывается часть, которая встает в ухо. Поэтому здесь необходима регулярная замена трубки, как только вы замечаете, что она перестала быть эластичной. В большинстве случаев такие повреждения будут заметны вам невооруженным глазом, и вы сможете сами определить, из-за чего же все-таки появился данный свист. Если мы с вами продвинемся чуть выше от трубочки, мы заметим, что трубка надета на рожок слухового аппарата. С ним также могут возникнуть сложности, приводящие к свисту. Он может сидеть на слуховом аппарате неплотно, быть разболтан, и звук будет выходить в отверстие, которое не дает полного прилегания рожку к слуховому аппарату. Корпус слухового аппарата, если мы говорим с вами про классическую заушную модель, включает в себя и динамик, и микрофон. Они в норме изолированы друг от друга, но при различных механических повреждениях может возникать внутренняя обратная связь. Скорее всего, такое нарушение вы заметите сразу, поскольку это происходит после какого-то грубого механического вмешательства в аппарат. Если вы наступили на него или каким-то образом раздавили, то в такой ситуации точно так же может начаться свист из-за повреждения уже непосредственно самого корпуса. Стоит отметить, что современные слуховые аппараты оснащены системами подавления обратной акустической связи. Особенно если мы с вами говорим про наиболее технологичные модели, они в крайних случаях могут начать пищать. Более того, может присутствовать ситуация, когда вкладыш уже сидит недостаточно плотно, но свист по-прежнему не возникает. Поэтому я советую вам регулярно обращаться на настройку, проверять у специалиста, как именно сидит ваш ушной вкладыш, и вовремя его заменять. Мы с вами разобрали основные причины возникновения свиста. И в заключение хотелось бы сказать о том, что не стоит излишне переживать и волноваться, если вы заметили, что аппарат начал пищать, поскольку это является легко устранимой проблемой. Придя к специалисту, он без труда определит, в чем же причина вашего свиста, и либо вы замените вкладыш, как мы с вами проговорили, либо рожок. В крайне редких ситуациях это связано с корпусом слухового аппарата. Поэтому, если вы столкнулись с подобной ситуацией, обратитесь в ближайший центр слухопротезирования, мы с удовольствием поможем вам с данной ситуацией. Хочу вам привести пример. Совсем недавно ко мне обратился пациент, у которого возникло снижение звука на слуховом аппарате, и также периодически возникал свист. Причиной оказалась трещина на трубке слухового аппарата. Она была совсем незаметной, была на стыке между корпусом слухового аппарата и началом трубочки, и ее было практически невозможно определить визуально. Данная ситуация решилась тем, что была заменена трубка на слуховом аппарате. Тем самым мы и дали должное усиление, должный звук по громкости, который пациент необходимо слышать. И свист не возникал даже при экранировании уха, когда мы с вами ладонью закрываем ушную раковину. В заключение хочу сказать о том, что необходимо регулярно приходить на настройку и проверять
то, как работает слуховой аппарат, и это будет являться профилактикой возникновения свиста, неправильного сидящего вкладыша в слуховом проходе. В связи с этим мы рекомендуем регулярно обращаться в центры слухопротезирования для контроля состояния слухового аппарата, чтобы вовремя устранить возникшую причину свиста или снижение усиления на слуховом аппарате. В связи с этим стоит планировать визиты не реже раз в полгода. Мы будем с удовольствием ждать вас на наших приемах. Если у вас остались какие-то комментарии, оставляйте их внизу. Мы с удовольствием на всех на них ответим.